сразу после Нового года, это ведь у нас. Мы уже сами заметили, мы что здесь проблемы. Мы знаем, сколько появилось новых планов, скажем, в наших мастеров, в наших мастеров, сколько. полное развитие, да, духовное развитие нашего мира. Я думаю, что вот таким правильным видим, в окончательном, скажем, виде, мы после этого сделаем окончательный макет, а сейчас нам нужно это очень быстро делать, нам нужно совершенно быстро на второй издание. нужен возможно, многие вещи. Выставочный центр. Да, все зависит вот. от нас. Да. Что, да. Мы, а, что мы проектируем? Современные, старые, современные. В да. да. 2013 год мы делаем проект, максимум 2014 году мы начинаем, не продолжаем весной завершить этот проект, о котором много разговоров идет, сердце мы пытаемся что в принципе все, тем более, что ничего не иметь. То, что сделано, это, скажем так, большая, хорошая работа. Заранее могу сказать для всего с точки зрения того, что сейчас пишут, скажем, в интернете, бюджетные деньги не на ни одного. Я сам заинтересован в том, и я направил туда инспекцию финансов для того, чтобы мы полностью увидели все наши доспаки. что сделано, это сделано за счет взносов благотворительных услуг. Вот, поэтому всякие разговоры, что кто-то нам один говорит, уже украл миллионы, пять миллионов, десять миллионов, миллионов бюджетные деньги. Ребята, ничего не это же любимая тема. Что это за фонд? Это фонд, который наполняет нам на сегодняшний день так называемый страховский казармов. Он абсолютно абсолютно открытый. Наш местный фонд? Да, наш местный фонд, который возглавляет Галина Михайловна Тазарач. Есть правление этого фонда, есть каждая проводка денег. Кто дал, какую сумму дал. На это, эти суммы перечисляются на основании подписанных договоров. В нем участвуют американские фирмы, российские фирмы, французские фирмы, все фирмы, которые работают у нас, за исключением не

15 миллионов? Ну, да нет, 15. Это, абсолютно, это абсолютно неправильно, потому что, мы же говорили, когда принимали решение сессии городского и областного совета, значит, мы специально прописали в нем программу для любого участников. Здесь участие есть государственное, вот уже пока на областного бюджета и из городского бюджета. Так вот, есть решение постановок Кабинета Министров, в соответствии с которой была сформирована программа нам выделили 10 миллионов 400, по-моему, 460 тысяч гривен. Но эти деньги пока на бумаге, они к нам не зашли. Из них 460 тысяч, это на ремонт школы, Возможно, помните, ICTV бросил информацию по, по, поводу 46 uh точно. А 10 миллионов, те, которые выделены, на они не зашли ни копейки, ни денег, ничего не забудут. А вот на что, на что 10 миллионов? Почему не а мы мне... сомневается, что 10 миллионов, при том, что уже сделано, значит, же еще надо Значит, обиженный а вопрос заключается в том, что подавляющее свое закуплено оборудование. Мы на него денег не даем. Это пока расходы, которые, насколько я знаю, не фирма, а та, которая является подрядчиком. Почему? То сворачивались работы, то продолжались. Финансирование там было очень скудное. В большем случае случае свои собственные деньги. Но для того, чтобы не было разговоров, я сказал, и шестому управлению, и финансовой инспекции. Зайдите, посмотрите, кто сколько расходит, а что там есть там есть экспертиза. Если вам не, изменяет, общая смертная стоимость была в пределах 17 миллионов. Поэтому я сказал, проверьте, мы обнародуем и покажем, кто и что держит. deixa é <laughs>